Хочу сделать небольшой обзор печки от компании Fireway. Модель называется Fin, если я не ошибаюсь. Ну, в названии укажу точно. В общем, что хочу сказать про нее интересного. Как бы, конечно, тапками в меня не кидайте. Я знаю, что здесь еще нету притопочного листа и защитного экрана по дымоходу сзади. Ну, скоро будет. Так вот, печка эта чугунная, весит около 90 килограмм. Ну, все эти характеристики, они есть на сайте производителя и на любом сайте магазина. Какие тут особенности? Почему я выбрал именно эту модель? Ну, конечно, она, во-первых, была по скидке. Ну, во-вторых, здесь производителем заявлены все классные плюшки дорогих печей. То есть вторичный дожиг газов, которые регулируются вот этой штучкой. Конечно, не особо-то видно, чтобы что-то там это... Хотя нет, вон, догорают вторичные газы, мне кажется. Да-да-да. Идет вот такие небольшие огоньки такие из дырочек. Не знаю, насколько это видно. А так не идет. А вот так идет. Увеличивается вот на задней стенке пламя, видите? Фигак. Ладно, пусть горит на все деньги. Дальше. Здесь есть обдув стекла. Конечно, он не идеален, но вот печка топится уже где-то минут 30. Ну, стекло не закоптилось. Хотя оно было изначально не идеально чистое. Ну, так. В принципе, нормально. Вот эта штучка, она, собственно, там крутится такой вентиль, и зола, она опадает вниз в зольный ящик. Ну, внешний вид вы уже, наверное, оценили, про него я ничего не буду говорить. Дальше, еще какая особенность. Дымоход здесь 140 идет по номиналу, то есть патрубок, он 140. Ну, как вы видите, я сделал переходник и поставил 115 трубу. И, на мой взгляд, все прекрасно работает. Шибер. Дальше еще 1 метр обычной трубы. И там уже переход на сэндвич с юбочкой, с проходкой. Внутри, естественно, фольгированный теплоизолирующий материал. Типа минеральная вата, такая высокой плотности с фольгой. Наверное, все вы видели, кто в теме. Так, и что я могу сказать? По высоте дымохода у меня сейчас примерно 3,5 метра примерно. Ну, может быть, 3,65. До конька не выходит. До конька еще не выходит даже труба. Но при этом тяга достаточно хорошая. Но опять же, просто я не рассчитал, еще не докупил кусок сэндвича полметровый. Он мне уже едет, заказал. Я его поставлю, естественно, и будет вообще замечательно. Еще важная особенность. Я вот сегодня первый раз раскочегарил эту печку. И вонища была очень сильная. Мало того, что дымоход я сам красил из баллончика, но и сама печка очень сильно дымила. Ну, как бы, смотрите, по-хорошему это лучше на улице обжигать. Я сегодня открыл все окна, двери, в принципе, быстро это все выветрилось. Ну, такое. Немножко подышал этим. Что тут еще из особенностей про печку можно сказать? Ну, нормальная чугунная печка. Эстетически и по весу она хороша. Пол
как и было, ну, как это и очевидно, в принципе, он холодный. То есть тепло идет наверх всегда. А вот за трубой, ну так. Вот тут горячее всего. Вот, да, вот здесь по ощущениям градусов до 60 доски нагрелись. Руку держать можно, ну так, горяченькая. Опять же, древесина воспламеняется при температуре 450 градусов, если я не ошибаюсь. Так что еще есть о чем подумать насчет экранирования трубы. Расстояние тут у меня 30 сантиметров между трубой и стеной. Ну, на мой взгляд, это терпимо. На мой взгляд. То есть не прижимается к стене. Вот прям печка сейчас хорошо кочегарит, ну, спокойно держу здесь руку. Ну, пожарная безопасность — это наше все. Так, и что я хочу еще сказать. Вот таким вот образом, сейчас покажу. Вот таким вот образом у меня дымоход сделан сейчас. Еще даже вон не все докрашено, не все до конца смонтировано. Вот у меня есть, по сути, вот это вот целый метр горизонтальной трубы. То есть примерно сейчас 3,5 метра вся высота дымохода и еще 1 метр горизонтальной трубы. И тяга есть. И даже не выходит за конек. Ну, как бы все вот эти вот заявления производителей про 6 метров и так далее, ну, не знаю, это наверное, для супер тяги типа турбина. Ну, единственное, вот еще поставлю полметра вот сюда сэндвича и хороший дефлектор, который будет защищать от осадков, от сильного ветра. И хорошие дефлекторы, они еще и к тому же увеличивают тягу немножко. По крайней мере, как заявляют производители там дымоходов и так далее. Ну вот такой, собственно, обзорчик на печку. Всем спасибо за внимание.